Всем привет! Появился стук в колесе. Подозрения пали на шаровую. Будем менять, смотреть. Для снятия шаровой откручиваем гайку, вынимаем болт. Дальше откручиваем болты на 13, 3 штуки снизу. Крутим болты, а не гайки сверху. Гайки приварены. Это были такие, которые крутили. Будьте внимательны. Вот, они приварены. Ну а дальше вытаскиваем шаровую с поворотного кулака и вытаскиваем от седова. Вот старая шаровая снята только что. Вот она. Вот новая шаровая. Если что-то не откручивается, вот такой вот маленький помощник вам всегда поможет. Ну а теперь собираем все обратно с новой шаровой. Для того, чтобы вставить шаровую в поворотный кулак, нужно отогнуть продольный рычаг. Можете либо туда что-то повесить, чтобы его отогнуть, либо позвать друга, знакомого, чтобы вам помог. Ну, либо ставить домкрат под сам поворотный кулак непосредственно. Но это будет намного сложнее.
После того, как впихнули шаровую, вставляем болт, закручиваем гайку и проверяем, будет стучать или не будет стучать. Так, проверяем на стук.